Сьогодні ми проводимо профілактичне відпрацювання на водних об'єктах міста разом з поліцією та балансоутримуючим даного водного об'єкта. мета цього заходу це ще раз нагадати мешканцям міста про елементарні правила дотримання поведінки на воді та нагадати, що в нашому місті, на жаль, немає відведених місць для відпочинку та купання на воді, тож купаючись на водоймах міста мешканці повинні знати, що вони відповідальні за свою безпеку самостійно. Та хочу ще раз нагадати: елементарні правила поведінки на воді це заборонено купатися в стані алкогольного сп'яніння, заборонено купатися не в встановлених місцях, де нема обстеження дна, заборонено купатися, якщо не встановлений рятувальний пост. Та особливу увагу треба приділити малолітнім дітям, які купаються без дорослих. Данное водохранилище у нас предназначено как резервный источник водоснабжения. Здесь он подпадает под объект повышенной опасности, находится водозаборные сооружения. Естественно, люди, которые приходят сюда отдыхать, периодически сами себя наражают на опасность. В данной зоне запрещено быть какое купание, ловля рыбы. Также все виды отдыха. Просьба жителей соблюдать меры безопасности, особенно обратить внимание на своих детей, потому что есть тут кладки, есть водозаборные сооружения, они периодически нарушают правила, вылазят на них, бросаются в воду. Ну и тем самым, естественно, сами себя нарожают на опасность ударами об гидротехническое сооружение, бетонные сооружения. Ну а также во время насос, работы насосной станции есть возможность попадания в водозаборные сооружения. Решетки установлены, но есть опасность, так сказать, попадания их Будьте внимательны и, пожалуйста, оставляйте правила безопасности. Дамба у нас, гидротехническое сооружение построены в 40 шестом году они прошли два этапа реконструкции данные гидротехнические сооружения относятся к второму классу водообеспечения имеется автоматический водослив с водобойным колодцем ну за время нашей эксплуатации они находятся в удовлетворительном состоянии объем водохранилища водохранилища составляет 653 тысячи метров кубических ну и во время, так сказать, отсутствия паводков мы его пополняем с Искровского водохранилища до полного объема водохранилища, частично.